Вечер был теплым и спокойным, зал ресторана украшен живыми цветами, а гости в лучших нарядах весело перешептывались, ожидая начала свадебного торжества. Молодожены Ирина и Виктор сияли от счастья, окруженные друзьями и родными, и все было идеально, как в сказке. Но вот в дверь, тихо покачиваясь, вошел мужчина. Он был в изношенной одежде, с длинными волосами и бородой, а в руках держал большую пластиковую сумку. Никто не знал его, и несколько человек невольно перешли взглядом, пытаясь понять, что он делает в этом дорогом ресторане. В воздухе на мгновение повисло напряжение, как будто случайный человек мог нарушить гармонию праздника. Он подошел к столику, где сидели молодожены, и, не обращая внимания на удивленные взгляды, протянул руку к микрофону, который стоял на сцене. Вечер, который должен был быть полон смеха и разговоров, вдруг затих. Гости повернулись, наблюдая за странным гостем, а музыканты прекратили свою игру, ожидая дальнейших событий. Мужчина, не стесняясь, взял микрофон и, не произнеся ни слова, стал петь. Голос его был глубоким, проникновенным, с необыкновенной силой и эмоциями, которые сразу заворожили всех присутствующих. Это было не просто пение, это было нечто большее. Каждое слово, каждое движение в его голосе казались живыми, будто он не просто поет, а переживает каждую строчку на самом глубоком уровне. В зале стояла тишина, и вдруг стало ясно: мужчина этот был не просто бездомным. Его голос был настоящим чудом, а эмоции, которые он вложил в песню, заставили каждое сердце в зале биться быстрее. Гости забыли обо всем, кто он, откуда пришел, почему здесь. Все забыли про свою неуверенность и замешательство. Он пел о любви, о потерянных мечтах и о том, как важно ценить моменты счастья. И хотя слова были простыми, в них было столько боли, надежды и силы, что они затронули глубину души каждого. Особенно сильно это ощущали Ирина и Виктор, они держались за руки, слезы стояли в их глазах. Когда песня закончилась, мужчина на мгновение замер, а затем тихо сказал: «Это вам, ребята, пусть ваша любовь будет вечной». Он положил микрофон обратно и, не дождавшись благодарностей, тихо ушел. Зал взорвался аплодисментами, но никого уже не интересовало, кто он такой. Все чувствовали, что они стали свидетелями чего-то необыкновенного. Ирина и Виктор не могли забыть этот момент. Их свадебный день стал еще более значимым не из-за подарков или пышных тортов, а потому что они пережили нечто настоящее и искреннее, что дало им новый взгляд на жизнь и любовь. И, возможно, они не смогли бы испытать этого без того таинственного мужчины с голосом, который не оставил никого равнодушным. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.